Приветствую. Сейчас будет экскурсия в мир рукожопства. Сигнализация устанавливалась у дилера вот таким макаром. Немножко неудобно это все снимать, под машиной верно надо. Там даже видно вот места, где провода прикручены. Такая установка. Мы даже вот так провода видим. Вон, видите, мы пошли на кнопку старт-стоп. Даже вот мы даже под машину не ныряем. Все это видим. Это финиш.